Знову і знову добрий ранок всім нашим глядачам. Це ранок на Алтаві, ведучий Наталка Дяченко, Сергій Супрун. І до нашої студії завітав зірковий гість, позитивний, талановитий, успішний полтавець, наш земляк. Артем Лойк, доброго, доброго ранку! ранку. Всім привіт, всім привіт. Доброго ранку, раді вас вітати, Артем. Ну Спасибо за приглашення. Насправді скажу чесно, коли дивлюся на вас, виникає відчуття такого цілком повністю свого хлопця, <laughs> свій парень, цілком <laughs> щасливої гармонійної людини. Завжди позитивне обличчі. Ну спасибо. Пут ранок, еще вечер. Спасибо. Поэтому тому, надзывай на вас светать в студии прямого эфира. У ранку на Алтаве». Ранок, в целом, это ваша часть дня. Вы жайвер часовал? Нет, нет, я сова. Это не моя часть дня. И я даже сейчас, вы видите, еле встал. Но ничего, э, что не сделаешь ради родной Алтавы. Это. Поэтому... А -а -а. Ой, так с ранок на Алтаве». шо Друзья у нас сегодня в гостях Артем Лойк. Чем живы, зараз? Наш земляк Артем лоев. Чим займает? Та багато чим. Ну, перше, Я випустив недавно книгу. Книгу своїх стихов. Сейчас вот э, э, она попадает всем желающим в руки. Да, да можна, можна взяти? Заказати, угу. можно. Можно сказать по интернету. Можно разнести по магазинам, но еще руки не доходят, и ноги. на магазина поэтому пока ну есть желающие которые заказывают через интернет поэтому хватает пока и так мы пока отстрелимся как можем этими книгами потому что очень круто даже с россии есть не только с украины даже с польши даже с ирландии был заказ я в шоке очень рад что так получилось потому что то что написано должно было быть издано хоть когда-то у меня есть друг кирилл матяш он меня поддержал и мы вместе это сделали то есть мы свои силы, инвестиции, и я еще свои мысли. Вот, потом у меня был тур вот летом. Лето у меня такое было рабочее. Угу. На каникулы, Вообще не каникулы, не каникулы да. да. Э, тур с Кока-Колой был. Мы выбрали пять самых больших городов Украины. И приезжал я в каждый город. Раздавал бесплатно баночки, и, где можно было написать свое имя, все что угодно. И делал концерт. Вот каждый город был угу. концерт, поэтому. И плюс я еще работал над двумя проектами, которые выйдут осенью. Один на будет да, на русском языке, а второй альбом будет украинского языка. Да вот на давно в каком месте побывал? Да был во Львове, угу. в Славянске, в Киеве, в Одессе, э, кто там еще. А Харьков, Днепропетровск. Ну, мы же всю Украину за лето вы да, да, лето, да, такое было. В Одессе вообще было очень долго. Получилось два города. Ой, два города. Два раза. Да. Угу. Вот зря мы утром пригласили, сейчас ты ходишь. я как раз на... да. найпродуктивнейшая часть дня, на самом деле. Поэтому а. так. Плюс у меня еще дома ремонт, поэтому у меня лето, э, какой год, 2015? Да. 2015, да. это у меня работа, тире работа. Ремонт, работа, да, выступы. Да. Дом, концерт. Сын растет, да. Сын сказал внятно папа, поэтому лето удалось. Класс. Ну, знаете, ну, что наметалось? Так, в литку стало. Лето 2015. Да. Слово папа прозвучало. Ну. Да. Знамена на все, лето 2015. Это одно из первых. Лучшее лето, да. Сыночек, а сколько ему заратри? Годик и вот третий месяц идет домашние дивляться она Я думаю, нет, потому что мы все... Мы все вст... А может и да, потому что уже мы так быстро встали. Это впервые случилось, что вылетело с головы, и вы мне звоните, и я быстро вскакиваю. Саша тоже думает, боже, я забыла напомнить. Даня, правда, спал, ему все равно. Ну, а У нас такой кипиш быстро, Саша быстро погладила мне рубашку, и я... У ну, с... такая футболка. Uh -huh. Какие-то ритуалы перед выступлением? Пока мы еще от темы выступлений не перешли. Какие-то такие специальные перед тем, как выйти на сцену? Нет, нету, я нету никаких. Скоро молки какие-то. Нет, нет, это в КВН когда-то было, мы все взрывали бомбу. То есть, все станов... КВНчики все становятся в круг, каждая ага. команда отдельно. Ложат руку на руку, и у них есть своя кричалка, которую знают только они. Ага. И вот, я варил слово, как был капитаном. Потом мы все громко кричали болт. Ну наша команда была так А так в рэпе нет, я хожу там, репетнул чуть-чуть, рассчитался, потому что у меня быстрый рэп, угу. и настраиваюсь, ну и еще, может, прошу Бога, чтобы он мне дал сил, не бросил меня сейчас на сцене. Но он никогда не бросает. Это наиголовнейшее. Кажут часто мы митцы, музыканты, что наикращая музыка – это тиша. Вы могли бы с этим погодиться а это для вас наикрашая музыка? Я не знаю, я люблю всю музыку. Я это... послухаю эту музыку по от да. дома, например. Ой, ну сейчас у меня как-то. я сейчас, сейчас вся музыка ушла на задний план, потому как вышел новый альбом доктора Дре. <laughs> это компиляция треков. Комптон вышел альбом <laughs> о его команде NWA, которая была ну, одной из самых важных таких событий в рэпе. Они сделали очень большой вклад в рэп-культуру. И вот сейчас вышел фильм, который бьет все рейтинги в Америке. Скоро, я надеюсь, дойдет и до Украины. И вот альбом вышел «Доктора Дрей», и все ушло на второй план. Потому что это «Доктор Дрей», он 16 лет молчал. Вот что я слушаю. Вот. И сейчас даже Даня и Саша уже не знают, что делать от этого альбома. Но я слушаю, потому как Ну, это... маленько уже включает из детства, так, до хип-хоп-культуры, до цели. Да, да. А так вообще я слушаю все, что выходит. Я пропускаю всю музыку через себя. Ну, оставляю только та, которая либо качает, либо со смыслом. Вот. А, что вы делаете, чтобы раскачать аудиторию? Вот, а каких засиль докладаете? Что нужно сделать, Но, чтобы действительно... Она... Самое важное – это энергетика. Когда я выхожу на сцену, это очень важно, многие люди не понимают. Когда я выступаю, я даю все, всю энергетику, которая во мне есть на данный момент. И, и даю немало, и мне надо отдача. И если есть отдача, получается вот то, что называется вот, э, взаимодействие слушателя и исполнителя, и называется бомба, и получается настоящий кач. Э, бывает такое, что не всегда энергетика возвращается. Mm -hmm. И это не потому, что людям не нравится или что, люди просто не понимают еще, они не стояли на сцене и не знают, что это очень важно. То есть они стоят, слушают, я вижу, они слушают, но энергетику не отдают. И получается, как будто я читаю «В стенку». Это очень тяжело. Многие исполнители разбиваются об эту стенку. И мне очень тяжело. Я этого не показываю, но потом дома очень тяжело переношу. Но люди просто люди это мы можем дать крылья и поднять в небо а крылья человека, и можем его разбить об асфальт. Поэтому все зависит от поддержки. Люди, ми все робимо самі Важливо її мати так дійсно. Ну а іноді люди просто не можуть розслабитися. Видно, що вони да, хочуть знаєте, вже а, якби отримати насолоду, але просто ну, не вміють, не відчувають природу, як це можна зробити. І дехто, вот. до речі, просто не розуміє, як можна це знаєш, руками на вещи там рухать и так далее. Не обязательно именно руками. Я, даже, можно просто стоять и вот смотреть, и я вижу, энергетика идет. Просто вот там двигаться, как ты двигаешься. Не обязательно это делать, качать там руками. Это просто рэперы, которые понимают, или те, кто хотят так по-рэперски качнуться. Я просто вижу, когда люди хотят, а когда нет. А когда они не отдают, они закрылись в себе. Выстрывать. Так, Конечно. Такое у мне А вот Багато артистов кажут, что им ну, все равно в принципе, че там полный стадион или там 10 человек сидит в зале. Четыре. Так, не важно сколько людей, якби вони є для тебе я бы они только пришли послушать. Я Я думаю, это, это лицемерие на самом деле. когда-то я тоже так говорил, когда только начинал. Но это очень большое значение имеет, потому как я выступал очень часто при разных обстоятельствах, когда я приезжал в город где э, не было рекламы и приходило мало людей mm -hmm. и приезжал, когда был забит зал. Это разные совершенно выступления. Но ну, я выступаю, никто не заметит разницы, но внутри она есть. Это, не, это невероятный удар для артиста, когда не приходят люди, поэтому э, это я считаю, что это неправда. И я решил вот э, с недавних пор говорить всю правду по поводу сцены. И, и я вот здесь говорю, что это совершенно разные ситуации. И артисту очень тяжело выступать, когда мало людей. Выступцы вот честно, вы Хочу все-таки да. сказать: uh -huh. бывали случаи, когда было, ну не так, чтобы мало и а немного, ну там человек там, до 300-300, клуб был небольшой, и эти 300 могли так оторваться, дать такого кача, что ну, у меня, например, не было, когда я выступал, например, на площади такого. Uh -huh. Поэтому люди, люди, все зависит от людей. Зрозуміло, від якості цієї енергії. Настрій артиста залежить від глядачів, а настрій залежить від артиста. все. І в житті так. І Даже наше настроєння mm -hmm. От, І тому… А як поновлюєте запаси енергії? Цікаво. Після таких витрат. Є? Тому що кожен, хто хоча б раз був на вашому виступі, я впевнена, но він бачив цю витрату, і це потужно так. Ну, Ви Дійсно, багато. ні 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 Он мне дают на энергию, у меня есть э, два, две руки. Первая рука это женский фронт, вторая мужской. Mm -hmm. Мужской ⁇ это мои пацаны, друзья, мой отец, дед, э, которые меня поддерживают, дядя. Но очень сильно пацаны, которые со мной с самого начала. Они не верят в меня, для меня это очень важно. И есть женский фронт, он намного сильнее, скажу сразу. Потому что поддержка женщин это. Они верят в меня, они думают, что я вообще лучший рэпер э, планеты. Что, и... значит, думается, так и есть? Ну да, так и есть. Э, ну, э, мама, Саша, моя жена, это просто очень сильная поддержка, когда мне нужна эта энергия, они дают мне ее. Есть, есть тетя Тома, с Испании есть бабуся. И есть сестра. Поэтому. Э, даже две сестры, у меня все поддерживают, бабушки, ну э, вот где дается эта энергия, когда можно. Знаете, были такие случаи, когда хочется опустить руки. Э, ну, я не скрываю, я решила врестить всю правду. Были случаи, когда вот ну, я просто бьюсь в стенку. Я хочу все-таки что-то донести и показать, что в телевизор может залезть не только дзидзю. То есть вы понимаете, о чем я? То есть я не имею ничего против дзидзю, это очень круто и весело. Но я все-таки хочу, чтобы там была музыка и думающая музыка, которая заставляет думать, заставляет хоть чуть-чуть пошевелить своими извилинами, захотеть что-то сделать. И такой музыки очень мало, ее практически нет в Украине, там, в телеке. И я бьюсь, чтобы это сделать. Не получится так, нет, но я бьюсь. И чтобы потом хотя бы сказать, я это хотел сделать, я пытался. Поэтому были случаи, когда я опускал руки, вот, и вот эти два фронта меня поддерживали. Я падал не на асфальт, а на их руки. Вот Чего? так вот, друзья, найправдивейший артист Украины, так, в частности, у нас сегодня в студии. Это наш земляк, Артем Лоик. Такие да. Такое питание Вот есть Якісь то такий момент або людина, яка вплинула саме на вибір творчості та напрямку, яким ты зараз занимаешься? Крим доктор Андре. Ну, крім доктор Андре, так. Не, ну это разные люди на меня в свое время повлияли. Но сначала, от мені нравился Eminem как артист. Я не всегда соглашался с его текстами. Они у него такие, знаете, шокирующие. Они специально сочиняют такие шокирующие строчки. И вначале сочиняли, чтобы заявить о себе. То есть такого никто не говорил раньше. И там очень много жесткости. Но артист он великолепный. И на меня повлиял он вначале. Повлияли русскоязычные рэперы, такие как Каста, Юх, Смыслом. Когда они, я понял, что в рэпе можно развернуться в смысловой нагрузке. И повлияли очень сильно поэты. Даже вот сначала я к поэтам не сразу пришел, сначала был Высоцкий у меня. И Высоцкий очень сильно повлиял на меня. Я понял, что как можно рифмовать. А когда я углубился полностью в 20 век это мой любимый век поэзии. Я люблю и 19-й, но от Серебряный это мой любимый. Я люблю практически всех поэтов. И когда я начал э, читать, я понял, они мне, вот как вроде бы, знаете, есть кора мозга. Мозга, и они мне вот так снимали. И я понимал, можно так, можно так. Когда я дошел до Маяковского, когда эти невероятные рифмы, когда он придумал ход, когда можно. То есть все ходили прямо, оказалось, можно ходить и в бок. Ну, вот... Напрямки в бок. <говорит> да, да. <говорит> ну а потом я пришел к Цветаеву, и Цветаева полностью уничтожила все, что было до этого. Марина Цветаева мой первый любимый поэт, и она очень сильно на меня влияет, и сейчас, и вообще влияла. Вот так скажу. <говорит> <говорит> Это абсолют для меня. Арт, ми для вас підготували в ліс із десяти запитань. А, короткі так, питання, короткі і питання, можна, в принципі, не короткі відповіді. Правдиві. Можна не короткі правдиві. відповіді, правдиві, але головне правдиві. Так, пам'ятаєте, що говорили у дитинстві? Коли я виросту, то стану футболістом. Чому? Ну, Я займався футболом, грав в Орсклі. Я верил в это. Ну, и я всегда, я не представлял, как можно было улять. А, тут короткий вид, вроде, без мяча. Вот можно не короткий. Футболистами я играл в но у меня не сложилось. И сначала я был как-то обижен на все это. А потом вот со временем я понял, что я футбол не заслужил. Так как заслужил сцену и рэп. Я не так горел. Да, я очень хотел, я без мяча не представил жизнь. Но рэп я хочу нереально. я повернут, и я как сумасшедший. А футбол я так не заслужил. Вот и все. Чтобы чего-то заслужить и говорить, вот, блин, так поступили со мной, или так э, судьба меня бьет, э, значит, нет, сильно хотели. Я верю, если сильно хотеть, можно это забрать. Все в ваших руках, я только -то. Да, да. Знову перейдем в спогады, Такие Так, какой-то погоды, с детства есть? Такий вот, найскравейший. А, когда мне приставку подарили? Но. я люблю играть приставку. Для меня это, знаете, у кого-то. Вот я понимаю, что надо снять груз. Некоторые там выпивают, чтобы расслабиться, там покурить или там. Я расслабляюсь. Я вот, прихожу ночью, когда вот не хочется просто не читать, ничего не делать. Я включаю просто играю на автомате. На автомате у меня мозг чуть-чуть разружается. Вот. А в детстве я прям любил играть. Ну, и для меня была день, приставка нет. тогда не сильно была так, знаете, она была дороговато и м приставка, когда мне подарили, я был рад. Ну, видите, Своя если это первое, что я вспомнил, значит, да. Так, действительно. Какая ваша любимая страва? Окрошка. А ты перепрызнул заранку, какая вот, да, я люблю шесть неданок. О, это я не знаю, я утром не люблю есть. Так что все. Сюда может быть и в вечере, да, У артистов тем А я вот окрошку люблю всегда. Зрозуміло. Это все вы знаете, что я меня проне заповеднишем бы вот я от, не сбылась, и такая так Так я уже сама. вот я думаю уже можно э, понять зачем я вообще взял микрофон и моя мечта стать лучшим и, и изменить игру игру такая та которая в телевизоре лучшим я считаю что вот э, если я взял микрофон я же не просто взял я взял микрофон чтобы стать лучшим среди рэперов вот мечта взять и доказать что я это делаю лучше всех, техничнее, сильнее. И самое важное, что параллельно с этим это у меня делается технично, флоу, рифмы. И параллельно с этим я вот там и меня слушают. Вот я думаю, вот это то, что надо. И если это получится, это как, знаете, я думаю, что потом это пойдет. Как с талантами. Не было рэпа. Мне разрешили сказать слово, и пошел рэп, пошел рэп. Так и в X-Factor не пускали рэпером. То пошли, пошли, пошли я как-то в свою часть туда в... запихнул. Рэп то вот... внесли. Приняли. Ниша изъявилась. И смог... Моя мечта, да, да. сделать из рэпа А что а про... да вы больше в людях? Правду. Правду. Но ну, я вот недавно думал, сейчас если вспомню, как недавно, в поезде мы ездили сегодня, я разговаривали и я сказал, с чего состоит личность. Mm -hmm. И я назвал четыре фактора. Сейчас, если вспомню сразу же. Первое это сила, это э, смелость то есть, если это трус, не получится личности. Это ум и это добро. Вот четыре таких у меня. И Еще одно философское запитание. Для вас счастье. Счастье? Ух, я не знаю. Я думаю, это э, это любовь. Э, не обязательно это там любовь э, девушки, парня. Это вся любовь. Э, вот когда я о личность, я не назвал еще любовь. Я думаю, это самое важное. То, что мы до сих пор не можем объяснить э, любовь между нами, которая должна быть, любовь, которая передается через музыку, через сына, через руки, через поцелуй, э, через э, мамы руки. То есть это все любовь и это самое важное. Если мы ее потеряем. Такая ситуация у нас сейчас в стране, что на востоке у нас беда, и любовь только может это все изменить. Не так. Артем, мы благодарим вам за приемную ранковую разговору. Спасибо, я ж проснулся. Все. За то, что пришли. Прогоняйтесь завтра с нами. С ранком так. на Алтай. Спасибо, мне тут очень понравилось, у вас уютно, очень круто.